Так, главное не переборщить с рулем. Я Так, просто главное не пробую переборщить втереться с рулем. к ним в доверие. Я думаю, они не разрешат меня, как бы я тоже в каске, они в каске, как бы. Так, мне тоже на каску. Моя каска осталась в машине. Ну, 30 тысяч, Филипп, она ваша, как бы. Так, вот, ну что, возвращаемся за каской Алекса? Ой, Юсина. Нет. Алексом. Висим братья. Ну, Юсин, ну... Так скажи то, что ты Юсин, господи. Какой Юсин? Нет, он не Юсин, он Алекс, блядь. У него брат есть, возможно, Юсин. Никто не знает, но Нет, похоже на то, они его близнецы. Брат Юсин его погиб. Так, а что-то он Как больно жалко. Так сказать, что-то он больно очень похож. Он не погиб, он послался нахер, уехал из страны. Нет, его убили. Александр. Похоже, Александр на месте забить. Похоже, Александр Ну, я понял. этот бар. Ага. Аккуратней. Да, блять, налево, сука, блять. Я и хочу. Филипп не привык ходить налево, тем более поворачивать. Так, аккуратно паркуемся на парковочку того бара. А где бар? Вот он, блядь, слева с тебя. Вот сюда. А, это Налево, бар? да. Ну, блядь, здесь нет проезда. Ну, господи, ну ты дебил, конечно, я не Я понимаю. здесь, Крюк, я здесь. Когда это его останавливало? Блин, капец. Блин, капец. Здравствуйте. Мы из мэрии, собственно. Я мэр Сэнди Шорс. В общем, мы приехали сюда, чтобы поговорить с простым народом. Мы выбрали это место, потому что здесь собрались самые патриоты, так скажем, Сэнди Шорс, как и я. Поэтому, да, хотелось бы просто, смотрите, узнать ваше мнение. Мне потому что больше интересно именно ваше мнение, чем мнение сотрудников полицейского департамента, вот, который находится. В общем, что вы хотите, какие указы принять, какие указы хотите, чтобы были приняты, и вот какие идеи, возможно, у вас есть. Идеи. Да. Сейчас пусть это главное. Ну, Министр культуры на связи. Сейчас пусть это главное коснется. Да, пусть это главное. Говорите, решает. Рэй, у тебя... ну хорошо, возьми, так. если мы слышим. просто я знаю, что... Да, вот. У вас что-то еще? Да нет, поэтому и приехали сюда. Вы понимаете, я знаю, что мне скажет полиция, мне это не интересно, мне интересно, что скажете именно вы, как бы, простые Интересно, люди. что бы они сказали. Они, как всегда, отменить все оружие, отменить все маски, отменить все каски, Ну, как всегда, можно не говорить. не выходить Как бы, да. из дома, не выходить. Просто самое главное, чтобы вот эта территория, знаете, что это частная собственность, как... Бар, да? Да, да. Мгм. Ну, чтобы не штрафовали тут. Потому что стоять машины, штрафуют. Так, интересная тема. Смотрите, то есть сюда приезжает полицейский, штрафует за отсутствие номеров, там, Так просто так говорят, то, что какая-то спецоперация, сюда приезжают, нас начинают обыскивать постоянно, непонятно по какой причине. Нет, ну это уже тоже- другая тема, Да, это это там... это не ПДшникам, это вопрос не ПДшникам. Вот, ну, что в машине стояли, у нас номера у всех есть, насколько я знаю. Он просто приходе оштрафует, ну, скажем так, неправильно парканулся, или криво стоит там. Подожди, серьезно, они приходят и говорят вам, что, например, Да. вот эта вот машина неправильно Да они не стоит? говорят, Да. они просто штрафуют и Просто всё. штрафуют все. Даже Так, не это говорят. интересно. Ага. Так, слушайте, смотрите. Давайте я дам вам свою почту. Просто если придет еще раз такой штраф, вот хотя бы один раз, как бы вы покажете, что машина там заблокирована, все дела, то мы уже будем серьезно говорить с этими полицейскими. Сейчас. Это было бы хорошо, Рыч. Потому что постоянно по 5000 штрафа оплачивать, типа такое. Ну, просто бывает так, один раз был такой случай, оштрафовал из-за отсутствия номера. Ну, я не понимаю, но машину купил недавно. Приходит, оплачиваю в банк, еду в банк, оплачиваю и приду опять, даже оплатил, и второй летит, понимаете?
За полчаса до штрафа от одного и того же человека. Да, это очень интересно. На самом деле, да, вот это действительно. Так, а насчет указов? Есть какие-то отношения? Ну, насчет указов с главным надо поговорить. Сейчас, секундочку. Ну вот и лично мое мнение, Боксер, ты чтобы где? просто так не Понимаешь, останавливали что без насчет причины и не таких проверяли там вопросов? все подряд. Угу, так, хорошо. Просто бывает такое, то, что ты просто едешь на автомобиле и к тебе, начинают полицейские, как бы, так сказать, тереться, что ли. Докапываться. Докапываться, да. Начинают осматривать все подряд без каких-либо причин. Это иногда тоже раздражает. Так, интересно. Что, ничего сказать? Сейчас подождем. Меня сейчас Я тебя видела. Ну ладно, постой. А ты думала, как на мне отразится то, что ты стала любить мужчину, Нормально. которого я... Да это наш уборщик просто новенький, уже О чем ты увольнялся. говоришь? О чем? О том, что я тебе об этом говорила. И ты знала. И наплевала. Я не хотела. Только устроился уже на Мне очень увольнение. жаль, что ты так говоришь. Очень интересно. У нас У нас таких тоже такие в же мэрии кадры полно, есть. да. Все произошло случайно, я тебе расскажу. А вы ничего не хотите там выпить? Может, вам- Да, выпить нет, не хотим. Мы на рабочем месте, как бы понимаете. Да не алкоголь, просто что-нибудь там попить воды дома. А, да нет, не надо. Ну ладно. Все, Думаю, он сейчас это не проснется наш. А, ну я хорошо. Ну смотрите, вы почту мою записали? Да. А, ну все, ну смотрите, свои идеи тоже можете туда как бы я тебя ненавижу. отправлять. Ненавижу! Это же жестоко. Потому что, повторюсь, мне интересно, что скажете вы, а не вот те люди, которые вот там вот штрафуют Ну, чтоб на своем, обычных граждан. как бы, да. да, как бы закрытым, ну, как скажем, своей частной территории хотели бы на масках. Ну, в основном в масках не ходит, ну, как бы, чтобы... Нет, слушайте, на самом деле, вы знаете, как можете сделать? Вы можете, ну, собрать все доказательства, то есть штраф, там, например, видеозапись, если у вас тут ведется, взять, например, сфотографировать, что у вас машина заблокирована, и отправить все эти доказательства в суд, и дальше уже будем разбираться. Сейчас мы только позанимались, все, опять сел. Легко. Ну да, потому что то, что они делают, это неправильно. Ну все, тогда. Отправляйте мне сообщение. Все, удачи вам. Удачи вам тоже. Книжки таскать. Ты знаешь, что он сказал? Ты же видишь, что и в Китае было, помнишь, что всех домой загоняли? Можете, пожалуйста, остановиться? Хотел маску, чтобы нам разрешили, и на военное положение, чтобы мне не приходилось подпускать армейцы, как бы. Так, На самом деле было охуенно. Ну, маски разрешили, я не знаю, как оно действует это или нет. Так, мне армейцев на трассе не приходилось подпускать, понимаете, о чем я? Так, понял, еще что-нибудь? Военное положение закончится. Да, военное положение закончится в субботу. Да, оно будет в субботу в 12 часов отменено. Кстати, насчет марихуаны. Да, что? Нужно больше? Не, вот сколько в Штатах разрешено? 3 грамма. Меня за 3 упаковали. Даже за один упаковали. Да, Нет, кстати, блин. за один. У меня один раз 2 грамма было, меня упаковали. Так, смотрите, вас когда арестовали за это? Да вот когда приезжали, там какая-то спецоперация. Ну это когда было? Да недавно, там позавчера, что ли. А, то есть там позавчера? добавили, короче, приехали эти сватовцы. Всех, короче... Не, насколько я знаю, отменили уже закон, что нужно иметь при себе справку, потому что 3 грамма теперь можно иметь вообще всем. Вот. Иметь-то их можно, но их легально не приобрести, понимаете, о чем я? Угу, понятно. Но на самом деле это обсуждалось на Конгрессе, и там говорили, что вообще за такое никак не должны, да. ЕМС должны продавать медицинскую марихуану. Нет. Ну, смотрите, в ЕМС, ну, мы обсуждали на Конгрессе именно,
главы всех государственных структур, ЕМС сейчас не выдает такое, насколько я знаю. Поэтому это максимально глупо. Да, и я вообще так понимаю, что такое летает. Я вообще так понимаю, что это сейчас нигде не достать, но... Сейчас, секунду. Да, на мои полставки сократили. Пришлось сюда ехать на заработки. Моделью работать. Так, ну в принципе все. У вас больше нет никаких вопросов, да? Предложений нет? Ну, 3 грамма с собой, ну, как бы, вести можно. Здрасте. Я телефон отключу. Блядь. Илон сказал, Да-да-да, вы лучше съездите в полицейский участок и предупредите их, то, что за 3 грамма не штрафуют. Ну это мы будем на конгрессе обсуждать. Потому что приехали тут сватовцы, всех обшмонали, у меня 2 Да, грамма да, было, да, они да. меня закрыли в тюрягу. Понятно. Ну я услышал, в общем, маски, штрафы. Слушайте, вы же директор клуба, да? или это значит, что... Да, нет. Бара, да. Я думал, он главный тут. Все хорошо. Ну смотрите, просто мне сказали, что ваши машины штрафуют тут, они стоят именно вот здесь вот, их Да, штрафуют, это действительно так. И, то есть, ну это действительно частная территория, насколько я знаю. Ну, то есть, Полицейские это наши странно. доблестные это не понимают. Очень странно. Хорошо, будем разбираться. Да, вот с этим мы действительно будем разбираться. Надо сказать шефу полиции Шаги Бейкеру, потому что мы неоднократно... Ну понятно, Бейкеру, ну, объяснять не надо вообще. Ладно, мне пора. Все, давайте, удачи, ребят. До свидания. Алло, я До слушаю. Лён. свидания. Хай. Блин, сори, Филипп. Что такое, Леон? Да дела нормально, шо? Да я ж занят был. Алиси Джексон на связи. На, что такое? Не, ну я занят был. Блин. Кто стрельнул, блядь? Ты дебил, Куда? что ли? Куда сейчас? Сейчас в мэрию. Этого... Бля, ну... Кто... Этого... Бля, ну... Кто стрельнул, блядь, Да из вас? никто вроде не стрелял. Да, вроде Дебилы, никто. блядь. Леон, ты подслушиваешь, что ли? Я сейчас из Сэнди Шорса еду в мэрию, да. Слышь, Леон, я купил Туризма Классик. Ну, Туризма Классик это как Читаха, только, ну, похуже чутка. Угу. Но на самом деле мне больше нравится. Тут что это, блядь, делает? Что он делает? Блин, это дебил, что ли, какой-то? По колесам стреляет просто и... Да, Леон, конечно, мы едем уже. Но у нас медленная машина. Очень. Блять, ну, господи, Филипп, ну что ты делаешь? Да чё если этот дебил? Этот дебил сознание потерял. Филипп, смотри, вы в такой ситуации должны притормозить и не подвергать чья опасности близко на нашу парковке? жизнь. Ну, у меня... А вы начали наоборот разгоняться, блядь? Я близко на парковке. Вы понимаете, Серая что у него близко на автобус, парковке он сколько там, часто 20 стоит. тонн, блядь, а мы 2 тонны. Так, Александр, еще есть предложение? Можем куда-нибудь еще съездить. Блин, ну, кстати, насчет номеров это очень интересная тема. Давай, Александр, сейчас это твоя как раз ответственность по номерам. Можешь договориться с СПД как раз по этому поводу? Да, поговорю, когда встретимся с Шаги, обсудим. Да я думаю, с Шаги это сложно будет обсуждать, ну ладно. Нет, ну потому что, ну это частная собственность, они не могут просто так вот без ордера, так сказать, ворваться и начать арестовывать, Ну да. этим штрафом выписывать. А у нас, значит, они могут это сделать. Ну у нас не частная собственность. Ну ладно. Нет, это реально просто обидно. 2500 штрафа от одного человека за полчаса. У меня такое... 5000, зато он меня поймал прямо на парковке. Я сел в машину в этот момент. А потом красиво. еще... Куда ты поехал? Ну куда? Ну куда? Ну... Да зачем он был на парковку? О, господи. Ладно, хорошо. До свидания, блядь. Филипп, ты сходи в церковь.
части правой, да. Ну что, Леон, как оно? Альберто. Так оно, да? Я понял. Так, поехали.